Здравствуйте! Сегодня у меня полеты. Удалось выбраться в свободное время. Погода, более-менее, ветер с порывами, но, в принципе, ничего страшного. Вот. Взял я сегодня с собой вот такой интересный самолет. Называется БД-5. Это почти копия настоящего самолета 1970-х годов. Конструктор БД. Американский самолет, который выпускался и продавался в Америке. Нам самолет встречается в одном из фильмов. Джеймс Бонд на нем летал. Сначала на него ставили мотор с винтом, на настоящий, я имею в виду, самолет. А потом стали ставить реактивный даже двигатель. Он небольшой совсем, одноместный небольшой такой самолет. Выпускался где-то там порядка 10-15 лет в Америке. Вот, у меня он уже где-то, наверное, года 2 побывал у меня в авариях, к сожалению. Вот, иногда случается отказ аппаратуры, отказ управления в воздухе. Ничего с этим поделать бывает, что нельзя. Вот. Я вот сейчас все настроил. Давайте попробуем на нем полетать. Размах крыла точно не помню, но, по-моему, 1300 миллиметров у него. Вот, он довольно такой тяжелый, где-то где-то вес килограмм, наверное, есть. Вот. Особенности полета, конечно, у него, так как двигатель сзади, то управление такое, нечеткое, так скажем, управление, и потеря скорости ведет к срыву штопора. Вот, то есть, такой не совсем простой в пилотировании самолет. Но тем не менее, вот он такой красавчик, я бы сказал. А в воздухе так он вообще смотрится супер красиво. Давайте попробуем на нем полетать. Подключаемся. Батарею поставил 4S 5200, иначе в центр, в развесовку не попадаем, чтобы отбалансировать. Подключаемся, закрываемся. Контроллер полетов поставил А3В2. Приемник простой. Вроде тут ничего такого особенного нету. Вот, запуск. Запуск у него для меня непростой запуск, потому что он довольно такой тяжеленький. Надо двумя руками. Так, давайте проверим рули. Сервомашинки стоят 12-граммовые. Запуск двигателя. Так, все у нас работает. Стабилизация работает. Давайте немножко приподнимем элеватор на взлетный режим, чтобы самолет сразу набирал высоту.
Так. Вот такой красавчик. Вот такой. Работа стабилизатора. Ну, ветер такой. Так. Так, вот сейчас порыв пройдет. О! Ой, какое жесткое управление. Пульт у меня выскочил со столика с моего. Да, но он такой непростой, конечно. Я его побаиваюсь. У меня на запуске пульт улетел со стола на землю. Да, серьезная такая машина, конечно. Ну, надо, конечно, попривыкнуть. Да, управление довольно острое. Ну вот, петельку делает. Да, я побаиваюсь его. Но так слушается руля неплохо. Тяги более чем достаточно мотора. Ну, будем считать, что это мой такой предварительный тренировочный полет. Немножко надо попривыкнуть, конечно, к машине. 4 минуты. Ну, скорость тут, будь здоров у него. Ух ты! А это что такое? Это что такое? Что-то... Вот видите как вот. Вот что-то... Что-то с управлением случилось. Вот это самое плохое, когда так происходит. Вот вроде бы все хорошо. А потом переключаешь режим полета на стабилизацию, а стабилизации нет. Жаль. Но будем надеяться, что совсем не убили. Сложный, конечно, довольно самолет. Ну, в моих неопытных руках. Ой, так я прям даже на дорогу улетел. Нехорошо. Телеметрия восстановлена. Телеметрия потеряна. Телеметрия восстановлена. Почти на дорогу унесло.
Нет, живой. Ну, значит, удачно мы упали. Сейчас отключу батарейку. Ну, это очень удачно мы. А вот причина, кстати, может быть вот в этих. Вот раньше у меня уже так было. Вот причина может быть вот в этом переходнике, в котором исчезает контакт. Надо как-то от этих переходников уходить. Вот. Такой вот красавец. Да, очень удачно. Я упал, так скажем. Вот, на сегодня я не буду больше с ним экспериментировать, хотя батарею я вторую взял. Вот, надо, наверное, вот с этим переходником, который я показал, надо как-то от него избавиться, чтобы его не было. Вот, будем считать, что это был пробный такой полет. Ну, он так изрядно побит, но летать будет и летать, и радовать меня и вас своим полетом. Наверное, на этом заканчиваем. До новых встреч, до свидания.